самодисциплина. Самый любимый элемент – это вращение и четверной тулуп. Это очень важная часть моей жизни. Уметь терпеть. Чтобы мама всегда была счастлива. Что это спорт для 15-летних и очень худых девочек. Если речь идет о фигурном катании, то это музыка и сама история, которую мне нужно рассказать зрителям. Если просто, то место, события, люди, музыка. Всегда двигаться вперед, уважать других и быть честным перед собой.